А что, себе ребенок на гироскутере должен по квартире кататься? А почему бы и нет? Не знаю, мне велосипеды как-то больше нравятся. Они надежнее. Гироскутеры, говорят, взрываются. Взрываются? Слушай, а это мог бы быть очень эффектный финал. Да? И какая же тут мораль? Да простая, как тебе нравится. Нечего гоняться за всякой модной ерундой. Покупай наше, отечественное, проверенное временем. Не, мне такая мораль, конечно, нравится, но нам нужна менее драматическая развязка. Да и с бюджетом у нас, сам знаешь, чтобы гироскутеры взрывать. Ладно, твои предложения. А я бы применила старое, проверенное временем оружие. Зинаида Петровна. А кто это? Бабушка. Ой, Петька, смотри, кто приехал! Бабуля! Родные мои. Бабуля, смотри, что я нарисовал. Ой, вот это да. Смотри, как хорошо. Только солнышка вот не хватает. А где его нарисовать, слева или справа? А давай посередине, вот здесь. А где же Маша и Дима? Не поверишь, на ночь глядя в библиотеку ушли. Ну, в библиотеку, это хорошо. Ой, кто это зонтик кошки привязал? А? Безобразие. Вот. Так. Вот хорошо. Вот молодец. Бедный этой Маши. Ку-ку! Папа, а к нам бабушка приехала. Здрасте. Здрасте. Здравствуйте, мои дорогие. Ой, а что это вы такое принесли из библиотеки? Телевизор новый, современный. Интересно, в честь чего такой В сюрприз? честь дня рождения. Ой, дня рождения вашей семьи. Поздравляем! Молодец, Димка, не У забыл. меня тоже подарок есть. Спасибо, мой хороший. Ну, давайте на стол накрывать. Мам, Давайте. туда цветы. Я пирожков вам напекла. Ой, пирожки мои любимые. Сейчас, А ну-ка, помогайте. Да, вот это финал. Молодец, Ева. Я всегда знал, что у тебя талант сценариста. Прямо сейчас мы посмотрели с вами претендента на победу в номинации «Лучший фильм» фестиваля «Кинофестик». Напоминаю, что в фестивале «Кинофестик» могут участвовать только дети школьного возраста. Ну и продолжаем вручать наши награды. И следующая номинация «Лучшая афиша». Но перед тем, как посмотреть ролик, я хочу вам сказать, что у каждого фильма есть своя афиша. И эти афиши участвовали в конкурсе. Среди этих афиш мы выбрали лучшую афишу. И прямо сейчас мы будем вручать за это награду. Внимание на экран. Победителя объявляет и приз вручает начальник управления по воспитательной работе Башкирского государственного университета Венера Нажиповна Муратова. Венера Нажиповна. Что же там? Что же в этом конверте? Дайте я пару слов скажу. Обычно люди моего поколения выходят и говорят, вот в наше время, поэтому я тоже скажу, вот в наше время мы любили смотреть кино, потому что у нас других развлечений не было. У вас очень большая наполняемость информационного пространства, но хочу пожелать, смотрите кино, снимайте кино и любите кино. Но самое главное, по названию я смогу некоторые прочитать неправильно, вы же меня простите за мой возраст, по крайней мере. Итак, тот самый волнительный момент. Что же там внутри? Лучшая афиша. Бумажка. Режиссер Михаил Малючков и Денислам Ахметьянов. «Лакуна». Есть они у нас. Выходит, спускается кто-то вниз. Это значит... Бурные аплодисменты. Лучшая афиша. Фильм «Лакуна».
Громче, громче аплодисменты. Пару слов для истории скажи, конечно же. Ты счастлив, ты рад? Это то, чего ты хотел? Я актер этого фильма, а не деятель афишной деятельности, поэтому нет. Ну, я рад, конечно, но не за себя. Спасибо тебе большое. Так или иначе, мы двигаемся к следующей номинации. Да, следующая номинация — лучший документальный фильм. Вручает приз и объявляет победителя снова наш духовный лидер, владелец наших паспортов Руслан Насибуллин. Да, маленькая ремарка. У нас фестиваль вроде как игрового кино, но было очень много работ документального жанра. Мы к этой номинации отнесли там и социальные ролики, и документальные фильмы. Но в то же время вот как бы эту большую кучу мы отсмотрели и как бы пришли к такому выводу. В номинации «Самый лучший документальный фильм» побеждает Петр Мавроцкий «Секунду вперед», режиссер Алексей Скоркин. А сам режиссер здесь? Нет, не тут. Ну, твоя награда, можно забрать ее попозже. А сейчас, в принципе, все, да, спасибо. Да, и, собственно, по счастливой случайности, а может быть специально, прямо сейчас мы посмотрим именно этот фильм. Фильм Алексея Скоркина из города Новосибирска. Петр Мавроцкий «Секунду вперед». Внимание на экран. Вот как живет большинство людей, ну и мы отчасти тоже. Пришел с работы, купил покушать. Некоторые включают ютубчик, пошли там видосики. Другие включают батлы какие-нибудь, кайфуют по-своему. А кто-то читает, а кто-то спать ложится сразу. В основном стихи-то кто читает? 14-17 лет. Когда острее все воспринимает психика, то есть у человека ломается мировоззрение, формируется новое, ему нужны какие-то устои, и когда какая-то мысль красиво звучит, ее ловят хорошо. Уже после, когда работа-дом, уже как бы не до стихов. Под сквозняком танцуют гордины, хлопок дверьми, батареи, льдины, снег, заползающий в гриву, в рот. Человек говорит загадку, если стоящий в комнате, сидящий в кресле, секунду вперед он уже не тот, каким являлся мгновение прежде, так нет ни местности, ни надежды, но тогда объяснению не поддается существование дамы странной, живущей в эру Домини Анно, у кое волосы вплетаются в солнце, и в будущем эта округа знакомая крикнет прохожему «Эссе хомо», что означает «все человек помни». Когда ты видишь природу, что-то у тебя откладывается. Вот там строчку какую-нибудь написал, вторую, третью, четвертую. И потом в какой-то момент, ну прям хочется продолжить. И ты никогда не знаешь, что у тебя выйдет в конце. Азарт, это даже азарт. Ну я сейчас по большей части, конечно, подражаю. Но хочется чего-то нового. У меня сейчас задумка есть написать сатиру, да, на студенческую жизнь. Но они же не читают, им 3 абзаца лень прочесть. И поэтому, чтобы как-то приобщить, надо что-то с юмором подходить. Сущность поэта в чем это, да, скорчить такую гримасу недоступную, высокомерную. Я вот какой. А вы люди вокруг, все любите, читайте. Ну просто, это не так должно быть. Я вот им читал в универе, они просили. Ну им понравилось.
Ну, понравилось, и они заинтересовались, я вот, ну, почему нет, ну, значит, ты что-нибудь юморное напишешь. Чтобы они через это приходили к чему-то потом, чтобы у них интерес развивался. Иначе все будет бессмысленно. И смотрим, узнаем, что же дальше. Марат, напоминаем, что это у нас был фильм для затравочки, а теперь узнаем, какая следующая номинация. Да, следующая номинация «Приз зрительских симпатий». Напоминаю, что фестиваль шел с 10 по 14 декабря. Зрители отсматривали все фильмы и голосовали. И по итогу этого голосования мы вывели двух победителей. Победителя Кинофеста 2018 и победителя Кинофестика в номинации «Приз зрительских симпатий». В заставочке у нас не будет номинантов? Будет. Давайте смотрим заставку. Итак, номинация у нас парная, и вручать награды, объявлять победителей выходит он, обладатель награды Кинотавра за лучший короткометражный фильм и много всякого интересного, Вадим Валиулин. Всякого интересного можем про него рассказать, не потому что знакомы, а потому что регалий много. Вадим, пару слов и начинай вручать. Всем привет. Ну, давайте сразу откроем конверт, чтобы не затягиваться. Сейчас, ну, Итак, приз зрительских симпатий. Итак, приз зрительских симпатий в Кинофесте «Цель», режиссер Константин Анисимов. И приз зрительских симпатий Кинофестик. Так, и Кинофестик «По ту сторону», режиссер Алия Сайфутдинова. Вот и они, вот люди, которые будут получать у нас награды. Оп, пожалуйста. Центр, выходим, получаем. Не садись, пожалуйста, куда же ты уходишь? Вадим, ты же должен вручать им те самые призы, те самые награды. Давай сфоткаемся, просто общая фотография у нас. Да. Смотрите туда-сюда. Спасибо большое, продолжаем. Следующая номинация у нас. Да, следующая номинация оригинальный жанр. Объявляет победителя и награждает в этой номинации наш постоянный гость, председатель жюри кинофестиваля, сценарист, режиссер, монтажер, продюсер и друг фестиваля Ирина Бычкова. Ириночка, пожалуйста. Так, интересненько. Надо что-то говорить? Не, можно молча просто убивать взглядом публику. Ура, да, что я сама. Итак, оригинальный жанр. Уходит Я фильм. голосовала за этот фильм. Он меня очень сильно поразил. Это потрясающая работа. Я очень хочу познакомиться с режиссером, который зовут Мария Хабарова. Это фильм «Краски». Фильм «Краски». Мария Хабарова, город Златоуст. Это очень крутая работа. Ну что ж. Пару слов для истории нам скажешь. В серединку мы уходим со света. Оп. А что мне сказать? Ну, кто-то не был, по-моему, это был первый день, да, у нас закрытых просмотров. Скажи, чем ты была вдохновлена? На самом деле я даже точно сказать не могу, потому что это было, достаточно давно, но мне хотелось почему-то снять что-то необычное, то, что, произведет определенное впечатление на зрителей и вызовет какие-то мысли. Походу, произвело. Да, произвело. Спасибо тебе, аплодисменты еще раз. Ну что ж, да,
И прямо сейчас мы как раз увидим победителя в номинации «Оригинальный жанр». Фильм «Краски». Белая девочка, оказывается, внимание на экран. Что, Марат, понравилось тебе? Был у тебя подобный опыт? Да, был, только не у меня, а у моего ребенка 3-летнего. Итак, да, мы посмотрели победителя в номинации «Оригинальный жанр». Давайте поаплодируем, На самом деле очень необычный фильм. Ну, а мы продолжаем вручать призы. И следующая номинация «Лучшая анимация». Награждать в этой номинации будет человек, который попробовал в жизни все, кроме того, чтобы вручать призы за номинации в фестивале Кинофест. Александр Лопух! Да, спасибо всем большое, что пригласили. Надо что-то сказать, да, перед тем, как наградить? Нет, давай я скажу. На самом деле, когда меня позвали на это мероприятие и вообще предложили посмотреть все эти фильмы, я, естественно, расстроился, потому что
черт, придется смотреть 80 фильмов, которые сняли не профессионалы, но когда я посмотрел эти фильмы, мне они все очень понравились, и это искренне, и правда, я получил, ну, действительно огромное удовольствие от просмотра. Если где-то там не дотянули технически, то это была какая-то крутая идея. Были фильмы, которые во всем были круто сделаны, и технические, и сценарные, и режиссерские. И, в общем, спасибо организаторам за вообще то, что происходит сейчас здесь, в этом зале, в Уфе. Это прекрасно. Все сделано здорово. Спасибо участникам. Единственный косяк с ведущими, можно было бы найти людей получше. Ладно, Рустем, как бы, да, еще более. Марат, это вообще просто ужас. Ладно, давайте, нагнадай, что ты отбираешь мне микрофон? Наградим победителя в номинации «Лучшая анимация». Я, кстати, реально все фильмы посмотрел, я тоже голосовал, и приз за лучшую анимацию побеждает фильм «Чендлер». Я мечтаю познакомиться с человеком, который снял фильм «Чендлер», потому что, ну, ладно, раскрою вам маленький секретик, это вообще мой любимый фильм, это мой фаворит. Спасибо тебе большое. Да, и подожди, не уходи, ты вот сейчас что-то скажешь и получишь диплом. Да, пару слов. Всем привет. Честно говоря, я удивлен, что лучшая анимация, потому что там практически мало, ну вообще мало анимации я сделал. То есть, но она лучшая. Спасибо. Спасибо, удивлен. Но я думаю, что это на самом деле не единственная победа этого фильма. Не знаю, ну мне так кажется, потому что, ну это действительно было здорово. Ладно, все, передаю тебе микрофон. Да, я напоминаю. Лучше что... тебе, нет, Марат, помолчи, давай я Все, передаю микрофон. Молчу. Напоминаю, что Александр Лопух учился на режиссера в Санкт-Петербургском университете кино и телевидения. Давайте ему поаплодируем. Люди сначала тоже надеялись, что будут судить профессионалы, но потом судил Александр Лопух, но они подумали, когда Чендлер победил, он в принципе подумал, ну ладно. Да. Давайте. Следующая номинация «Лучший сценарий». И вручает, и объявляет победителя Ирина Бычкова, наш добрый друг, продюсер и режиссер. Нам понравилось, как Ирина вручает, и вот снова. Да, номинация также парная, Кинофест и Кинопестик. Да, спасибо. А вот эти красивые штучки я вручать не буду. Стеклянные. Шучу. Так. Смешно? Нет. Я посмеялся. Так, Кинофест. Лайки. Отсутствует, да. Да, и Кинофестик принцесса. Местные, и там не местные, да. Да, но мы их поздравляем. Поздравляем. Призы уходят. Что же дальше? Дальше номинация «Лучший монтаж». Ну что ж, а за лучший монтаж награду у нас вручает преподаватель современного искусства, фотограф, столько всего, я потом еще расскажу, когда будешь выходить, Полина Буржезинская. Привет, Олимпийский! У всех такие серьезные лица, давайте тогда, раз градус серьезности нельзя снижать, приступим к самой ответственной сейчас номинации. Давай, что там внутри? Кинофест. Грани будущего. Присутствует у нас Грани будущего. Да. И кинофестик «Любовь». Отлично, мне есть что вручать кого. Молодец, ты справилась, по-моему, у тебя замечательно получилось. И люди, смотри, оказались здесь. Ребята, давайте поочередно. Грани будущего, вот он. Это тебе. И давай идем с тобой поговорим немножко. Твои эмоции. Да, я очень счастлив. Все? За монтаж это, круто. За монтаж отличное слово. А куда ушла девушка, она что-то тоже нам должна сказать.
Ну, что? Я оператор этого фильма. Вау, оператор, аплодисменты! Все, это аплодисменты, мы продолжаем. Спасибо большое. Еще раз поздравляю, ребята, давайте немножечко еще поаплодируем. Все ребята молодцы, кто приехал. Им, наверное, очень приятно получить от вас вот это признание. Давайте пободрее. Что ж, и прямо сейчас победителю в номинации «Лучший монтаж» фильм «Грани» будущего режиссера Игоря Игнатьичева. Внимание на экран. Будущее рядом, кто-то создает клонов, киберспорт развивается, Марат, например, ловит покемонов, а мы объявляем победителей. До сих пор, да. Ну что, да, следующая номинация — работа со звуком. Да, внимание на экран. Объявляет победителя, вручает призы человек, который давно поймал всех покемонов, Александр Лапук! Да! Да, да, ты! Надо что-то сказать. Если кто-то серьезно воспринял мои слова про то, что ведущие ужасные, это не так. Они на самом деле более-менее кошмарные. Нет, на самом деле они хорошие.
В общем, да, лучшее... Прости, что я объявляю? Работа со звуком. Работа со звуком. Напомним, что ролики Саши набрали в интернете 100 миллионов просмотров. Напомню, что я делаю, это что я так спрашивал у людей. Так, ладно. О, я смотрел этот фильм, и его я тоже в своем чарт-листе личном отметил. Это фильм «Связь». Ваши бурные аплодисменты. Это хороший фильм, действительно хороший фильм, и даже есть люди, которые приложили руку к его созданию в зале. Да, вот они, эти люди, которые приложили не только руку, наверное, но и головы. Спасибо вам большое за этот фильм, это действительно отличная работа, и я вас поздравляю. И мы безумно хотим услышать от вас пару слов. Всем спасибо. Вот это работа со Спасибо звуком. большое. Да, спасибо. Спасибо, Саша. Присаживайся. Ну что, прямо сейчас настройте не только глаза, но и уши, потому что это победитель в номинации «Работа со звуком», фильм «Связь». Внимание на экран. Привет, девчонки, я дома. Папа пришел! Мир — это Россия, и они уделяют ей огромное внимание. Именно... Гол! Александр Семин делает дубль! И... Ну что, повезло здесь нам, отличный отскок от лица.
Аплодисменты. Фильм «Связь». Лучшая работа со звуком, да. Ну а мы продолжаем награждать, а продолжать мы будем награждать номинации «Лучший саундтрек». И кто же у нас вручает награду? Награду вручает начальник отдела поддержки талантливой молодежи и молодежных инициатив Министерства молодежной политики и спорта Республики Башкортостан Ирик Мазгутович Гареев. Добрый вечер, дорогие друзья. Пару слов скажу, прежде чем открою этот конвертик. Очень рад, что есть такая молодежь, которая занимается таким творчеством. Знаю, я вот Сашу видел, очень радовался когда-то давно, я не знал, что мы встретимся. Я был просто вожатым, он был просто пионер. Я сейчас, конечно, в костюме чиновника, но Саша знает меня совершенно другим человеком. Поэтому я хочу сказать, что я прекрасно знаю, насколько это тяжелый труд и все-таки интересный и творческий. Я рад, что вы этим занимаетесь и надеюсь, что когда-то в будущем этот фестиваль позволит себе такое, что участники смогут сюда приехать все за счет средств, которые, возможно, когда-то сможет на такое непрофессиональное кино выделить государство. Ребят, спасибо вам большое, что вы занимаетесь таким творчеством. Итак, смотрим лучший саундтрек. Итак, победитель номинации «Лучший саундтрек». Сюда волнительно открывать конверты и говорить, кто же победил. Итак, режиссер Виктория Куприянова «Девочка огонь». Девочка огонь. Куприянова «Девочка огонь». Да, действительно. Виктория, выходи сюда к нам. И пару слов. Почему девочка огонь? Огонь. Девочка огонь сидит с краю в 3-м ряду. Подожди. А с краю во 2-м ряду сидит Евгений Вершинин, который очень хочет сфотографировать тебя. Спасибо большое. Продолжаем. Да, продолжаем. Номинация «Лучший оператор». Объявляет и вручает координатор Общероссийской лиги юных журналистов по Приволжскому федеральному округу Игорь Юрьевич Карелин. Номинация также парная, кинофест и кинофестик. Все на экранах. Всем добрый вечер. Ну, я считаю, что половина успеха любого фильма, большого или маленького, это работа оператора. Если снято вкусно, даже фиговый монтаж, даже бездарная игра актеров фильм не испортит. Я буду смотреть, если снято вкусно. Так, номинанты. Вы их видите. Интересно, кто же победил. Кинофест. Чендлер. Булат Назаршин. Лучший оператор Чендлер. Кинофестик. Краски. Мария Хабарова. Видели? Понравилось? Краски видел. И здесь, на большом экране, смотрится совсем по-другому. И когда участвовал в работе жюри, абсолютно заслуженная победа. Поздравляю обоих победителей. Да, ну и фильм «Чендлер» забирает уже 2-ю награду. Первая награда была за лучшую анимацию. Марат, ты Чендлер смотрел? Я не смотрел, но я надеюсь, что я обязательно увижу этот замечательный фильм. Ну что ж, надежды, да, мои надежды сбываются. И прямо сейчас на ваших экранах фильм «Чендлер». Внимание на экран.
чё, еще в постели? Нет, я просто... Вставай, у нас есть дело. Жди меня на станции, окей? Я скоро буду. Лады. Последний поезд отходит через час. Нам лучше поспешить. Ты взяла с собой фотоаппарат? Круто. Хочешь побыть в шкуре настоящего журналиста, детка? Окей? За мной. За мной! Сучки! Рэйчел Чендлер, мы найдем тебя! Джейси Митчелл снова в деле! Дюша, придурок! А кто это у нас всю ночь провел в баре, а? Я надеюсь, ты знаешь дорогу, а то не хотелось бы заблудиться. Не парься, я взял с собой компас и нарисовал карту. Ясно. Сейчас нам нужно добраться до ручья, а там должны быть уже указатели. В газетах пишут, что Рэйчел в последний раз видели рыбаки в заброшенном порту. Что она там делала? Это так далеко. Одна. Не знаю. Но в последнее время она начала пропускать занятия в колледже и вела себя странно. Это очень пугало ее соседок. Как? Эти снимки сделала ее соседка по комнате. Она говорит, что Рэйчел вот так просидела всю ночь и ни на что не реагировала. Может, это просто лунатизм? Я тоже так подумал, пока не увидел вот эту фотографию. Может, это какой-то дефект снимка. Ну, знаешь, но я лично здесь вижу отчетливую женщину у окна. Жуткое дерьмо. И отличный материал для съемок. Ладно, давай скорее снимем этот долбанный фильм и свалим отсюда. О, это то самое здание. Ты знаешь это место? Оно было построено, кажется, в 1897 году. Да. Сначала это была больница, а потом, когда построили порт, ее переделали в какой-то склад. Пройдемся вдоль берега, может, найдем кого-то? Погнали. Эй, смотри, там какой-то мужик. Где? Похоже, рыбак. Может, он нам расскажет что-то интересное. Простите, мы снимаем репортаж о нашей однокурснице Рэйчел Чендлер. Она пропала год назад в этих местах. Может, вы слышали эту историю? Знаете, я приезжаю сюда уже давно, и никого, кроме других рыбаков, здесь не видел. Странно, что сюда вообще кто-то приезжает, ведь это чертовски далеко от города. А у вас, ребята, холодного пивка не найдется? О, нет, извините, мы не захватили. А, черт. Поезд!
Здрасте. О, черт! Обделался. Какого хрена ты тут делаешь? Я просто гуляла. Не самая лучшая идея гулять здесь одной. Я нашла кое-что. А что это? Чендлер? Это похоже на кассету от видеокамеры. Может... Что? Это музыка? Эй, какого хрена ты делаешь? Может, он отошел от Вити и вот-вот вернется. Ну, что, Это произошло случайно! Почему ты каждый раз заставляешь приезжать меня в это место? Ты же знаешь, я не виноват. С кем он, черт возьми, разговаривает? Что это была за хрень? Не знаю, что это было, но нам надо точно валить отсюда. Надо было делать курсовую с Крисом. Он точно бы не залез в такую задницу.
Идем наверх, кое-что покажу тебе. Чё? Я напомню, что фильм снимался в Уфе. Если я когда-нибудь случайно зайду в это место, я с визгами и криками убегу без оглядки. Да, не скрывая своих восторгов, очень достойная работа. Давайте еще раз поаплодируем фильм «Чендler». Я напоминаю, что этот фильм и 4 других «Связь», «На скамейке», «Грани будущего» и «Тихое несогласие» сегодня претендуют у нас в кинофесте на самый главный приз. Вот так вот, а мы продолжаем. Да, мы продолжаем, и мы подошли к самым вкусным индивидуальным наградам. И первую номинацию, которую мы вручим, это «Лучшая женская роль». Ну и тут вручать будет, конечно же, мужчинам. А властель награды «Кинотавров» за лучший короткометражный фильм 2016 года и наш участник «Кинофест 2014» сценарист, режиссер Вадим Валюлин. Вадим, выходи, пожалуйста, к нам. И давай сразу объявлять, наверное. У тебя есть какие-то догадки, кто это может быть? Ну, да, догадки есть, но сейчас посмотрим. Да, напоминаю, что награда парная, «Кинофест» и «Кинофестик». Итак, обладатель номинации за лучшую женскую роль в кинофесте Антонина Сальникова, фильм «Тихое несогласие». Антонина Сальникова, «Тихое несогласие». Да, и лучшая женская роль в кинофестике это Амина Мулюкова «Счастье это». Бурные аплодисменты именно. Эти две молодые особы забирают награды за лучшую женскую роль. Кинофест и «Кинофестик». Так, она сейчас наградится. Подожди, не уходи, не уходи, не уходи. Лучшая женская роль, а ты просто так хочешь уйти. Скажи, каково получить такую награду? Ну, вообще, я режиссер этого фильма, поэтому актрисе я передам награду. Все понятно. Тогда немножечко фото. И я ко второй лучшей женской роли подойду. Хочу спросить... Да, отлично. Хочу у тебя спросить, ты-то та самая лучшая женская роль? Да. Да. В таком юном возрасте получить такую престижную награду, каково? Ну, это был очень хороший опыт для меня. Я благодарна этому фестивалю и нашему режиссеру Элизе Батисте. Она молодец. Аплодисменты, спасибо себе, мы благодарны за твою. Аплодисменты и... Да, на наших экранах фильм «Счастье это». Внимание на экран. Правда в том, что лучшего момента почувствовать себя счастливыми не существует. Если не сейчас, то когда? Всегда на пути существует одна проблема, одно незаконченное дело. И если мы присмотримся, то увидим, что эти проблемы бесконечны. Из них, собственно, и состоит жизнь.
на сейчас диктант по русскому? А, да, диктант. Да. Все хорошо? Да, все супер. Здравствуйте, заходите. Доброе утро. Открываем тетрадки. Пишем число. На следующей строчечке пишем диктант. Так, ручки положили, слушаем диктант. У одного могучего богатого царя очень заболела единственная дочь. Никто не мог вылечить ее. Царь созвал мудрецов со всего царства и обещал осыпать золотом того, кто вылечит больную девушку. Царь послал во все концы царства отыскать счастливого человека. Много мест изъездили царские посланники, но везде получали один и тот же ответ. Нет у нас счастливого человека. Неутешный царь уже прощался со своей дочерью. Вдруг как-то вечером пришел посланник и сообщил радостную весть. Есть в царстве другом счастливый человек. Но есть одно условие. Надо жить там долгое время. Сколько дней, спросил царь. Ни дней, ни месяцы, всегда. Климат там лучше. Придется остаться. Я все обдумаю, решение приму, ступай. Чего? Долго думал царь, да надумал. Согласился он. Может, скажешь уже наконец, что с тобой? Ты уже 2 дня грустно ходишь. Почему к нам на переменах не подходишь? Мы переезжаем, Лер. В смысле? Папе предложили работу, мы не можем отказаться. Куда? В Питер. Боже. Стоп, а когда? Через месяц. Слушай, а может быть я со своим папой поговорю? Он найдет твоему папе здесь работу. Нет, уже все решено. Не получится. Ну ладно, у нас хотя бы еще 1 месяц есть. Да ладно, ты не переживай, все нормально будет. Ах, я надеюсь, там я буду одна, ни друзей, никого не знаю. Дома хороший. Ладно, я пойду покушаю и спать. Ладно, давай, пока. Пока.
это? Давай, мне нравится. Как тебе? Ну, странно. А на каком это языке? Итальянский. А кто это? Муж моей тети приехал сюда из Италии. Переехал. Как ему здесь? Шли спросим. Привет. Ой, привет! Это моя подруга Алина. Здравствуйте. Здравствуйте, я Андрея. Как вы решились переехать в Россию? А здесь моя семья. Жена и сын. Маленький Армандо, хороший мать. И как вам тут? Россия – красивая страна. Мне нравится очень. Я как дома. Она тоже скоро переезжает и очень волнуется. Переезд даст новые возможности. Это классно. Пожалуйста. Скоро каникулы, я обязательно приеду. Да, мы тоже. Катя не смогла приехать, у нее семейные проблемы. Но ты нам звонил. Всегда. Абсолютно всегда есть какие-либо незаконченные дела, проблемы. И как только ты решаешь одни, сразу появляются новые. Если присмотреться, то можно понять, что жизнь — это путь, который человек проходит через различные преграды и сложности. Это и есть счастье. Нужно ценить каждый момент, особенно когда ты разделяешь его с близкими тебе людьми. Просто пойми, счастье — это путь, а не судьба. Отличный фильм, а мы напоминаем о том, что этот фильм и несколько других, назову все «Счастье это», «Краски», «Необычная семья» и «По ту сторону». Это наши номинанты на главный приз, собственно, главные тоже, потому что первое, второе, третье места в кинофестике именно эти фильмы претендуют на них. Да, продолжим награждать. И следующая почетная номинация — лучшая мужская роль. Ну а бесподобного мужчину будет награждать, конечно же, представитель прекрасной половины человечества, популярный тревел-блогер, посетившая более 100 стран мира, Полина Буржезинская. Ваши аплодисменты. Полина снова с нами. Давайте сразу награждение. Ты очень серьезно. Ты ожидаешь, что этот самец придет? Давай. Сергей Садыков, Лакуна. Сергей Садыков. Вот это поддержка Сергея. Так. И вторая номинация. Сергей, это ты? Ну, вообще, я актер этого фильма, я передам обязательно актеру этого фильма. Все, мы все поняли, сфоткаемся, дай. Ага. И давай кинофестик. И фильм «Радость» Никита Парсегов.
Давайте, быстрее. Есть у нас Никита. К сожалению, Никиты нету в зале. Да, поэтому награду забираем. От тебя все передадим. Да, горячий, самый горячий привет. Ваши аплодисменты. Можно было Сашке отдать эту награду. Просто руки. Итак, следующая награда — лучшая работа режиссера. И эту серьезнейшую награду объявляет и вручает приз представитель регионального отделения Российского движения школьников в Республике Башкортостан Татьяна Владимировна Мартынова. Татьяна. Я очень удивлена, что такая серьезная номинация досталась мне. Я надеюсь, что кинофестик это будет ежегодная история. Ну и давайте узнаем, кто же получает награду. Берегли вас до конца. Кинофест 2018. Это Алена Пастухова. «Тихое несогласие». Тихое несогласие. Алена! Радостно выходит к нам. Вот она, не скрывает улыбки. Да, вот как раз радостно. Чем вы приключили награды? Алена, вот, все. Вторую награду забирает этот фильм. Теперь это ты, теперь это тебе, за твое. Очень благодарна вам, для режиссера это получить просто. Аплодисменты. Аплодисменты. Можно, да? Спасибо большое. Продолжаем. Кинофестик 2018. Алия Сайфудинова «По ту сторону». Алия. Так, здесь. И фото обязательно. Так, смотрим на заслуженного фотографа Республики Башкортостан Женю Вершинин. Дважды, да, я понял, дважды заслуженный фотограф Республики Башкортостан. Забываю все время. Да, ну что ж, две награды забрал фильм «Тихое несогласие», и его показывали 14 декабря. В этот день Кинофест показывал фильмы с ограничением 18+. И именно к этому ограничению относится этот фильм. Но мы его не могли не показать сегодня, но полностью, да, мы его не покажем. Покажем лишь фрагмент, но все остальное, я думаю, мы сможем найти в сети. Итак, «Тихое несогласие». Внимание на экран. Ой, ребят, сегодня? Чё там? Ой, Ильяс, здорово. Не, я в глуши. Хз где? О, не знаю, что делать буду сегодня. Чё? Подожди. Не, пацаны, я сегодня не пойду, у меня дела просто кое-когда. Совсем пока мы уже подходим. Пацаны, давай, ауе! Всем привет! Сегодня мы находимся на даче отчима. Что делаем? Да ничего, просто отдыхаем, кайфуем. Вообще, мы тут нашли сюрпризик. А дальше, ребят, нельзя, да, всего лишь 1,5 минуты нам удалось показать этого фильма. Но... Страшно подумать. Не член жюри должен, конечно же, естественно. Да, ну вот так вот посмотрите обязательно в сети этот фильм, а мы продолжаем. Продолжаем. И перед тем, как мы идем непосредственно к нашим первым, вторым, третьим местам, то есть главным наградам, а мы хотим сказать огромное спасибо. Огромное спасибо нашим главным партнерам, людей и компаниям, без которых это бы все не состоялось. Во-первых, конечно же, Мегафон. Спасибо ему. Давайте поаплодируем. И
отдельное, огромное настолько же, насколько огромен их вклад в это во все, мы бы здесь не стояли, а зала бы не было, если бы не Федеральное агентство по делам молодежи. Благодарим их за выделение грантов. Огромное спасибо, ваши аплодисменты. Номиналы этих самых грантов мы будем обязательно озвучивать. Да, кому, сколько, за какое место. И мы наконец-таки подходим к самому интересному. Итак, Марат, давай. Да, мы подошли к самым главным и почетным номинациям нашего кинофестиваля. И первой номинацией является лучший фильм и третье место. Честь наградить победителей за третье место обладает и прямо сейчас наградит он. Наш участник Кинофест 2014 года, сценарист, режиссер, обладатель награды Кинотавра за лучший короткометражный фильм 2016 года Вадим Валиуллин. Вадим, аплодисменты себе. У тебя, наверное, тоже есть предположение, есть, наверное, свои любимчики. Ты надеешься открыть конверт и увидеть там их? Да, безусловно. Так, сейчас. Ну, я думаю, что не прям, чтобы название фильма. Да. Так, третье место. Так, итак, Кинофест, третье место, фильм «Связь», режиссер Илья. Да, и победителя в категории «Кинофестик». Сразу давайте объявим его. Да. Так, все хотят отнять у меня. Кинофестик. Фильм «Счастье» — это режиссер Элиза Батиста. Вау, да! Неожиданно. И вот они, главные действующие лица. Награждаем. Итак, да, третье место. Победителей просим не уходить со сцены. И поехали дальше. Второе место. Лучшие фильмы, второе место. Отлично. Итак. Ну да. Ага. Надо поаплодировать, наверное, да. Как мы решаем? Ведущие решают, поаплодировать. Замечательно. Решили, смотри. Да! И второе место в номинации «Лучший фильм» никто не видит. Второе место. Закройте нам, уберите эту заставку. Ничего не было. Монтаж. Отлично. Второе место. Александр Лапук будет награждать нас за второе место. Сашенька, создай интригу, Саша, создай интригу. Делай что-то. Спасибо. Тащи Ну, фестиваль. не знаю, ребят, давайте посмотрим. Ладно. Ты должен удивиться, да? Очень необычная, да, награда. А второе место получает, ребят, давайте все затаили дыхание, да? Итак, Кинофестик. Необычная семья. Да, ваши бурные аплодисменты. И второе место на Кинофесте получает фильм «Чендлер». Я пошутил, да, конечно, тихое несогласие, это вы и так это увидели прекрасно. Да, ну и награды. Так, это «Необычная семья». Так, это мы поменяем. Во-первых, я хочу сказать тебе большое спасибо за фильм «Тихое несогласие», который мне безумно понравился. И я его, когда оценивал, очень высоко оценил. И знаешь, это профессиональные актеры у вас снимались или это нет? И знаете, в чем
показатель крутости режиссера. Вот когда он даже не профессиональных актеров может снять так круто, чтобы все подумали, что, блин, вот это они крутые. И вот заслуженно, собственно, ребята из этого фильма выиграли награды как лучшая актриса. И вообще в этом заслуга в первую очередь режиссера. И тебе за это большое спасибо. Это отличный фильм. Да, ну и за третье место, ребят, получили сертификат на покупку оборудования на сумму 10 тысяч рублей. А за второе место победители получили сертификат на покупку оборудования на 20 тысяч рублей. Спасибо, Александр, большое. Александр Интриган. Мы приглашаем сейчас сюда человека, который, собственно, стоит у истоков Кинофеста и, надеюсь, будет продолжать эту священную миссию. Ему есть кое-что сказать перед тем, как мы объявим победителей. Руслан Насибуллин, ваши аплодисменты. Еще раз всем добрый вечер. Так как у нас фестиваль большой, и у фестиваля большая, огромная команда, хотелось бы поблагодарить всех организаторов, кто участвовал, кто помогал. Поименно я, к сожалению, всех не назову, потому что в голове у меня каша с самого раннего утра. Но большое огромное спасибо всем тем, кто помогал с сентября месяца, занимался всякой ерундой, там что-то заполнял, писал, переносил, двигал, перемещал. Спасибо тем, кто выделил на это огромные деньги, чтобы мы смогли это все дело провести и красиво, так сказать, подытожить сегодня. Ну, также, конечно же, спасибо нашим многоуважаемым жюри, которые сегодня приехали здесь с нами вместе и оценивали работу, смотрели. Вот, за это тоже отдельное спасибо вам всем, пожалуйста. Блин, немножко волнуюсь что-то. В общем, я бы хотел еще выразить благодарность вам, как зрителям, то, что вы сегодня здесь с нами. И мы рады делать такое мероприятие каждый раз. Вот, мы каждые 2 года делаем, получается, Кинофест. Вот, и думаю, в дальнейшем, дай бог, все будет набирать еще больше обороты, и когда-то мы будем не только всероссийским мероприятием, а может быть уже там всемирным, и нам помогут наши друзья фестиваля. В общем, большое всем еще раз спасибо, и я бы хотел еще немножко интригу поддержать. Там девочки, надеюсь, готовы. У нас 2 приезжих члена жюри девушки, мы хотели вам подарить цветы. Это Ирина, Полина. Прошу в студию букеты. Я не мастер держать интриги, но в общем спасибо вам большое. Ну, можно переходить к самой основной части сегодняшнего мероприятия. Да, давайте только ничего на экран не выводить сейчас. Вот пусть останется так, как есть. И до самого последнего момента, до объявления победителей в номинации «Лучший фильм» и первое место в категории фестиваля «Кинофестик» будет вручать и будет объявлять снова она. Преподаватель современного искусства, фотограф, популярный travel-блогер, посетивший более 100 стран мира, Полина Буржезинская. Ждем тебя, Полина, снова сюда. Ну, расскажи. Очень-очень поблагодарить девушку, которая сняла «Тихое несогласие». В моем сердце этот фильм точно боролся за первое место. Огромное спасибо. Я как только посмотрела фильм, Саша мне очень активно говорил, что надо вот обязательно обратить внимание на эту работу. Обратила. Огромное еще раз спасибо. Но сейчас мы определяем первое место. Ответственная штука. Это просто как любимый томик Достоевского выбирать. «По ту сторону» режиссер Алия Сайфутдинова. Итак, победитель фестиваля «Кинофестик», фильм «По ту сторону». Устала выходить. Все время вручают ей. Бурные аплодисменты, друзья, бурные аплодисменты. Это первое место. Но тут мы тебя не отпустим просто так. Нужно будет сказать твои эмоции, что вообще у тебя на душе, чем ты хочешь поделиться с нами в этот радостный момент. На самом деле, я очень удивлена. Я не ожидала на самом деле. И... Так себе фильм, да? Ну, как режиссер, я думаю, должна сказать, что нет, это очень хорошая работа. И на самом деле, смотря на своих коллег, я могу сказать, что мне нравится то, как сейчас начинает развиваться
современные режиссеры, именно молодые. Именно вот, например, мои ровесники, которые тоже там в кинофестике, то есть реально смотреть интересно, серьезно, можно вдохновляться тем, что снимают даже пусть не профессионалы, но я очень надеюсь, и я уверена, что в скором времени эти фильмы могут даже оказаться на большом экране, именно работой этих режиссеров, которые сегодня здесь, и не здесь, но которые участвуют именно в кинофесте. Это очень здорово. И спасибо организаторам, что они вообще как бы дают такие возможности для развития молодых режиссеров. Спасибо тебе, бурные овации. О, да. Вот это эмоция. Все по делу. Ну что ж, пришло время наградить победителя, да, 3-го межрегионального студенческого фестиваля короткометражного кино «Кинофест 2018». Ну и кто же будет награждать? Конечно же, это будет доверено ей наш добрый друг, богиня Ирина Бычкова. Ваши аплодисменты. Я так понимаю, это крайнее награждение, да? Самое вот прям. Можно, да, я скажу все-таки пару слов? На самом деле я хочу сказать то, что 3-й раз быть здесь и быть председателем жюри очень такая сложно. Вот. И каждый раз я в прошлый раз говорила, то, что я видела сегодня людей, которые были на прошлом фестивале, и видела некоторых, кто в прошлый раз победил. Вот. Я хочу сказать, ребят, с каждым годом это все лучше и лучше. То есть в этот раз, несмотря на то, что перед Новым годом у меня очень много там проектов, которые надо закрыть, я все равно ночами смотрела, и это было потрясающе. Я не знаю, как это связано, может там технологии вырастают, может быть, я не знаю, вы в интернете смотрите, как снимать и так далее. То есть даже те, кто снимали там первый раз, это выглядело офигенно. Правда. И было огромное удовольствие смотреть на то, что вас волнует, о чем вы хотите снимать кино. Это очень круто, потому что, чтобы вы, я, кажется, в прошлом году тоже самое говорила, да? Чтобы вы не скатились до уровня плохих сериалов, плохих дешевых фильмов, чтобы вы поднимали эти темы, которые интересуют вас всех. По ту сторону мой фаворит. Ну, и у меня еще было много фаворитов, на самом деле. То есть, порядка 15 работ были такие, что за все... Я Руслану звонила и говорила: Руслан, я не понимаю, за что голосовать и что выбирать. Вы все прекрасны, хотя бы потому, что вы это делаете. Вы не пытаетесь сделать простое кино, вы пытаетесь думать о том, что вы делаете, и это очень круто. Правда, этого очень сильно не хватает сегодня в кинематографе. Не хватает очень сильно на телевидении, где я работаю каждый день, и правда, это очень хорошо. И работайте дальше в этом направлении, я вас прошу. Я хочу, чтобы на следующий год я приехала и увидела еще более крутые работы, и еще, не знаю, еще больше было бы сомнений, кого выбирать. То есть уже не из 15, а из 100 работ, чтобы мы спорили с членами жюри. Вот, потому что мы в прошлом году яро спорили на тему того, кому мы дадим главный приз, в этом году тоже. Вот, и хочу, чтобы на следующий год мы спорили еще больше. Чтобы было больше достойных работ. Потому что вы это можете. И мы каждый раз в этом убеждаемся. Спасибо вам огромное. Честно. Я сейчас расплачу. Ну, надо объявлять. Я просто догадываюсь. Я, кстати, честно, не знаю, кто. And Oscar goes to Lala! La La Land. Чендлер, блин. Чендлер! Идем обниматься! Вот он! Человек пейзажи, которого мне будут сниться теперь. Невероятный фильм, невероятный фильм. Давайте все выходим. Все выходим к нам на сцену сюда, к Чендлеру тоже. Все, да, все, кто в зале сидит.
Друзья, поднимайтесь, Все поднимайтесь участники сюда. фестиваля, всех приглашаем на сцену и Участники призываем команд. не расходиться, не Да, но мы не расходиться. расходимся, потому что есть кое-что еще. Мы не все вручили на самом деле. А я бы хотел всех позвать. И, ну ладно. Да, только участников команд, пока только участников команд. Мы хотим пообниматься, мы хотим сфотографироваться. Ну что, есть что сказать, наверное, да? Как эмоции, как впечатления? Я знал, что мы займем первое место, я бы, наверное, готовил речь, там, не знаю, ну... в общем, Ты на снимать- какое место готовил, скажи просто. Да, честно говоря, вообще не рассчитывал, ну, просто работали. Ага. В общем, снимать кино, вот и все. Бурные аплодисменты! Высечем на камне кинофеста эти слова. Снимайте кино. Замечательно. Ну что, есть специальный приз, да? Специальный приз. У нас есть специальный приз на аренду оборудования от киностудии Башкортостан 50 тысяч рублей. И вручать ее будет Айрат Венерович Зайниев, заместитель директора киностудии Башкортостан. Привет, спасибо большое. Меня слышно, да? Да. Вот, на самом деле волнуюсь, как будто сам присутствую здесь в качестве конкурсанта. Хочу рассказать маленькую предысторию. Когда-то миллион лет назад мне было лет 15, наверное, и куда-то сбежавший Игорь Юрьевич Карелин вручал мне вот также приз там за какую-то очень плохую статью, которую я бы сейчас, наверное, не стал читать никогда. Вот. И в этот момент я как-то в себя поверил, писать могу, оказывается. Вот. Как-то пошло-поехало, потом телевидение, теперь вот кино. Вот. Долго на самом деле спорили, обсуждали, кому вручить главный приз. Вот. В итоге практически там с абсолютным перевесом наш приз получил Чендлер. Хочу сказать еще несколько слов. Приз этим сертификатом не ограничивается. Вот, мы готовы оказать другую поддержку, то есть помимо выделения оборудования мы готовы выделять людей, готовы содействовать в получении грантов и так далее. Вот, и это касается еще нескольких работ. Я думаю, что мы с организаторами позднее обсудим, и несколько работ мы наградим в частном уже порядке. Вот, от себя хочу добавить, что я абсолютно влюбился в «Грани будущего». Кажется, так назывался фильм. Это вот человек попал во все, что мне близко, все, что мне родное. Прям очень клево. Да, если режиссер еще не убежал, я бы с ним пообщался. Вот, спасибо всем большое. Обязательно снимайте кино, это клево. И прямо сейчас приглашаем всех членов жюри к нам на сцену. Я думаю, есть что сказать, есть что добавить. Александр, наверное, вас мы просим делать это первым. В общем, ребята, хочется сказать, что, заслуженно вы победили, потому что это была действительно самая клевая работа. Я ее посмотрел 3 раза. И вы все выглядели старше гораздо, когда вы снимались видео, а тут вы вышли, и вы, оказывается, очень молоденькие. И это приятно, что ваша работа удивительно зрелая, и она с какими-то интересными находками режиссерскими, операторскими. И я сейчас не... Это находка с дубляжом, я не знаю. Может быть, вы посмотрели фильм и поняли, что вы стрёмно его озвучили, потом решили сделать дубляж. Я не знаю, из-за чего это родилось, но это родилось, и это создало для фильма такую приятную атмосферу. И, короче, я пытаюсь сказать, что фильм действительно классный. И не потому, что это там фестиваль там, или слабые соперники. Этот фильм бы выиграл, может быть, и на каком-то другом уровне. Он отличный. И... В целом про фестиваль. Круто, что у вас проходят постоянно такие мероприятия. Это уже 3-е, я надеюсь, что будет 4-е, 5-е, 6-е. И будет больше участников. И классные работы повышают уровень этого фестиваля. Я, к сожалению, не видел предыдущие, но я, в общем-то, не вижу причин не верить членам жюри, которые были до этого. И спасибо вам за то, что вы пришли. И я уехал из Уфы 9 лет назад, и приятно возвращаться и смотреть, что все развивается, все становится только круче.
Все выглядят лучше, все, кроме Марата. В остальном все становится лучше, да. И спасибо вам огромное. Спасибо, Саша. Спасибо. Спасибо. Спасибо, ребят. Я выгляжу гораздо хуже. Пожалуйста, еще пару слов. Да? Я еще раз хотела сказать спасибо большое всем участникам, ну, особенно занявшим, конечно, третье, второе, первое место. Чендлер покорил, конечно, полностью. Это первая была, кстати, работа, которую я посмотрела, и вы задали такую планку. Ну, очень тяжело было с вами, конечно, соревноваться. Огромное еще раз спасибо. Вы огромные молодцы, конечно, просто нереально. «Тихое несогласие», «Грани будущего», «Связь». Очень достойные фильмы. Я очень хотела бы, чтобы вы как-то дальше шли с этими амбициями, с таким качеством. Это было действительно на уровне. Продолжайте, пожалуйста, и правильно было сказано, снимайте кино. Так, ну что можно сказать? Я тоже приятно удивлен качеством работ многих. Ну, не буду врать, мой личный фаворит был «Грани будущего». Но это просто как бы мне срезонировало. Но за Чендлер я тоже вроде бы голосовал. Ну, по нескольким пунктам. Просто нет, я просто 2 недели назад тоже в ночь там все это делал, уже сейчас не все помню. Но уровень очень классный, поздравляю, желаю там дальнейшего развития и упорства, что важно. Потому что, ну, нелегко это все. Особенно, когда надо уже запускаться там с какими-то более серьезными проектами и так далее. Упорство понадобится. Мне кажется, я и так уже много сказала. Давайте, знаете, сейчас коротко. Все, что я сказала до, можем забыть. Я вам скажу сейчас так. Мы сейчас работаем над фильмом. Это такое личное признание, которое, в принципе, можно выложить в сети, просто я не буду называть имен. Мы работаем сейчас над фильмом, очень глубоким, очень серьезным, ну, такого порядка «Интерстеллара». В России такого не снимали, я не хочу хвастаться, я не хочу сказать, что это будет именно так, это будет именно настолько круто, но те фокус-группы, которые мы собирали, то есть показали то, что да, это кино работает. Бюджет 200 миллионов. Наша выпускающая продюсерская контора, скажем так, считает это кино слишком умным и пытается его упростить, потому что они считают, что эта аудитория, ну, наша аудитория, которая ходит в кинотеатры, может не понять глубину этого фильма. История известная, это история по книге. Еще раз, я не могу ничего говорить, к сожалению, ну, называть там имена и что там. Вот, и снимаются суперзвезды, не только российские. И вот у нас сейчас происходит 1,5 уже месяца битва с продюсерами о том, что они говорят, нужно кино упрощать. А мы с режиссером говорим, нет. Ну, я там как режиссер монтажа работаю. Вот. И я говорю, ну, и мы говорим, нет, надо кино оставлять таким, какое оно есть, конечно. Потому что, да, если у тебя не будет нюансов, если у тебя не будет каких-то мелочей таких, которые работают на настроение зрителя, оно не будет работать. И глядя на ваши работы, ребят, я понимаю, что у нашего кино есть будущее. Вы не боитесь делать так, как вам хочется. И я надеюсь, что когда я уже стану старым продюсером, и вы придете ко мне, я не буду вас ограничивать, я буду говорить вам, да, давайте, ребята, давайте делать так, как вы хотите, потому что зритель не тупой, зритель думает. И этот фестиваль это показывает в очередной раз. Йоу. Ну, я скажу всем большое спасибо еще раз. И вам, ребята, вы можете что-нибудь дополнить до кучи. Я представлюсь талисманом этого проекта. Ветераном, талисманом, неважно. Смотрите кино. Делайте, не бойтесь рисковать. Не бойтесь смешивать стили. Обращайте внимание на свет. Не бойтесь как-то менять ракурсы. Ну, короче говоря, экспериментируйте, и все будет хорошо. Да?
Ну и всех дружно на общую фотографию, ребят. Давайте все сюда. Нам прям нужна огромная, клевая, все участники. массовая фотка. Все, давайте, да, Жень, все тебе нормально? спускайтесь на сцену для общей массовой красивой фотографии для завершения Кинофеста 2018. Мы пойдем в караоке, даже сейчас. Идемте, ребят, немножко побыстрее, у нас времени не так много. В 22:15 здесь следующий сеанс. Но тем не менее. Все прям спускаемся вниз. А можно свет сделать более... Тебе нормальный свет? А, все окей. А, все не так. Плотнее, плотнее, плотнее. Проходим. Друзья, быстрее к экрану. Традиция — это общая фотка. А так, члены жюри вперед, победители вперед. Друзья, мы очень надеемся, что встретимся через год. А также для того, чтобы следить, что происходит у нас, вы заходите в группу ВКонтакте. Кинофест, конечно же, там прямые трансляции показов, прямая трансляция, собственно, того, что происходит у нас сейчас, то, что я сейчас говорю. Друзья, давайте прижмемся к экрану, нам можно пока, да, чуть-чуть туда нам надо. Давайте. Отлично. И, конечно, фотографии. Еще надо, да? Еще сместиться, еще сжаться. Давайте еще сожмемся. Мы должны улыбаться, намекает нам Вадим Вершинин. Кинофест! Кинофест 2018! Ура, друзья! One truth, no fears, one flag. Oh yeah, we've been waiting for this. Oh yeah, we all at? We right.